Тану. Hey, пропадає рики вічні, чорнота, так, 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 так. Та. Оранж сяє, летай <режит> сяє. <режит> До екрану тебе дуже прошу, тобі сили б буде довгоносити. Знаю, на тобі те пеоре зайшов. Гая-я-я. Та живе телебачення.

Тихо! Давайте перше Софії та брата приготувались. Що це таке? А. Тути. Я думаю, що мене коле вести? Це ж вчора критик приходив, А о. Бедний Юрій. А я знав його. Така добра людина був для мене як. Кровний брат! Але критик поганий. Я кров, а вона як чернило. Тьфу. Ну, Юріко. Ну-ка, поєхалі. Сьогодні в програмі нас одолілі бурдолаки. чуми. Нові пригоди Шерлока Холмса та доктора Ватсона дитя порока князь Худра, принц поцеловальник і гвоздь програми Таїсія Поволі. Страх это великая сила, это больше, чем любовь. Эй, любовь приходит и уходит без следа, а от страха остается заикание и падучий болезнь. Сейчас всех перережу, камня на камне не оставлю. Мы что, не можем навлекать нашего глядача? А чего это в нас, он ничего не боится? Да взяли і полоскотали йому нерви. Взяли і зробили двуллер. Е, э, ні, триллер. А, страшно. А, а, ой, як больно. Страшно. На, потримай. Але не потеряй! Що ми не можемо нашому глядачу зробити такий страх, щоб кров застигла в жилах? Застигла, затверділа і зламалась! Губ. як ця палка! Хе -хе -хе. А головним героєм буде маньяк вурдолак котрий ходить і оходиться за всякими шлягерами. і хоче напитися в них. Крови из венки, уякал ты до венка. Ай! Что ты мешаешь работать? Разложил свои артерии? И чтобы дети не смотрели цей страшный кошмар, я запросил красивую принцессу Таисию Павлий, чтобы она им заспівала лагерь. Дракон из а? <реш> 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 Страшно? <реш> Але це нас не залякає, ні! Ніякі там вурдалаги там і дракули не відгризуть на щасливий хеппі-енд. І шоу, вийде в ефір! Ой, забув! забув скоріше по робочих місцях, бо не дай Бог проб'є 12 годин. Вже 12, куку. -ку. Вы Ви ж всі у мене перетворитесь на тикву. Ай, ти не встиг. Та що? Да мені начкати на твої чари, Сімулян! А ну-ка всі пішли працювати, га? Зараз отдохну и пойду кому-нибудь у тыкву надаю. видите ли, дело в том, что она вчера укололась веретеном и уснула. Что? Ты шо, шляхерская морда, с ума сошел? <ролк> Ты же нас всех погубишь. Что теперь рубить, я тебя спрашиваю? А мы уже договорились. Скоро придет принц. Хорошенький, хорошенький. Поцелует ее, и она проснется. А ну, потвор, иди сюда. Ты Щоби замість принца її бурдалаки не покусали, бо я тобі всю кров вип'ю! піду рятувати ефір. 오iento! uhm Product 어쨌든 우와 ㅎㅎ 놓친하였노

Нас сьогодні дуже буде багато цікавого і страшного. Ну, по-перше, буде страшний серіал про Шерлока Холмса та його другу доктора Ватсона, які не бояться страшного професора Маріарті. Чего его бояться, подумаешь, монякий бывца, Замордовал він сто тысяч простых налогоплательщиков для старой бедной Англии это обычное дело. Чури меня, чури, баба, чури, чури, чури. Шерлок Холмс и доктор Ватсон привыкли выручать друг друга в трудную минуту. Хотя давно уже отвыкли от трудных минут. Вы знаете, Ватсон, что благодаря нашим с вами усилиям уровень преступности в Лондоне стал ужасно низким. Так да ведь это замечательно, Холмс. Ведь это говорит о том, что у нас в Лондоне нет преступников. Нет! Это говорит о том, что у нас с вами нет работы. Я, я великий сыщик, гурман, не ел пфф, три дня. <ролк> Может быть, у вас испортился рот? Нет, Ватсон, у нас кончились деньги. телефон. Я набираю номер. <свеч> Звоните. Айо! <Алло>. Это королева. <свеч> э, положите под центральную бочку 50 тысяч фунтов. Да, это заезд. <свеч> э, кто говорит? Это доктор Ватсон говорит. А он что идет? Вы что идет? Вы, вы что, никогда не шантажировали людей? Вы сорвали такую потрясающую операцию, что вы наделали. Ох, я три дня писал этот текст. Ладно, звоните вот по этому номеру. Ну, этот... Ну, этот самый... Этот... Ну... Ну, <связанная> я спрашиваю, а я это... Этот... Не... Этот... Холмс трубку повесили. Почему вы ничего не сказали? Ну, ну, ну вы же сами сказали, не называйте имена. Вы что, ничего не соображаете? Дайте, себя сюда трубку. Не умеете и нирить. Учитесь, пока я жить. Понятно. Набираем номер. Алло, алло! Это китайская разведка? А, хай-хай. Хай Джан Худу. А, да-да. А. А, Вам не нужны секреты английской разведки? А, ну, нужны. А сколько вы заплатите? Не... Нет-нет-нет-нет. Еще нолик. А, спасибо. Хорошо. Да. О, да-да-да-да-да. У вас есть секреты? Говорит неизвестный с Беккер-стрит. Продайте секреты китайской разведки. 10% комиссионных мы. Ватсон! Я при деньгах! Да? Нет! Вот как раз мы при деньгах. И не надейтесь, мы их спрячем в шкатулку на камине. Хо! А когда нас не будет дома? Ну, сегодня вечером. сегодня вечером. Не за что, не за что. Всего доброго. С кем это вы говорили? С профессором Мариаки. Вы что, с ума сошли? Батсон! Ну, ну, ну Холмс, вы же сами сказали, чем больше преступлений, тем у нас больше денег. Гениально, Ватсон! Ватсон, вам А, я вижу труп! Ага, я вижу следы борьбы! Ого, оружие преступника! Ага, и преступника! Жестер отпечатки пальцев! Мальчик, иди сюда! чтобы прибежал с вместо событий! Стой! Я настигну тебя, страшный, ужасный, некрасивый Мариарти! Это говорю тебе я, самый красивый, знаменитый и богатый сыщик всех времен и народа. С тех пор Шерлок Холмс никого не подпускал к телефону и даже отрезал провод и уши доктору Ватсону. передать, чтобы берег от вурдалаков. Понял? Ну куда вы? Ну мне не страшно! Я принц девятого королевства! А кого тут поцеловать? Увенку! просто тая! Остановитесь! Что вы делаете? Это же Таисия Помоги! Только через мой труп! Ну если вы так настаиваете! Хай, <свистит> А помогает серебряная дуля. Ну, коли об бедности, то и такая сойдет! я, давайте следующий сюжет! Что-то у так! Кості ломає, а? Може, дощу. Зараз випочуєте новини від Шандоровича після яких більше ніколи не зможете спати в одиночі. Е! Хуліган! Пряс! Це мене ніколи не підводило. Ви дивіться! а я пиду покаясь. Ой, грешен я, грешен! Если у вас в доме завелась нечистая сила, то чтобы ее вывести, нужно повесить над входом пучок зверобоя. Если же нету зверобоя, повесьте над входом портрет Пежевальского или его лошади. Все эти средства помогают одинаково. Кошмар! Америка потрясена! Вчера под Бруклинским мостом Поймали Гитлера с хвостом Конечно же, и напоследок прогноз погоды. Если пойдет дождь, виноваты ведьмы. Если снег, мафия. А масоны делают мусоны. Если что-то сопрут с хаты, виноваты демократы. Разрешите. я его заберу вместе с ящичком. Забирайте велики с великим удовольствием. Ненавижу до Обманщик! Обманщик! почуйте, Пришла жахлива долгожданная хвилина, когда мы почуємо Колискову. Пресса! Удалак! Сила телебачения страшнейшая, чем силы От я заявляю, що я не имею нікого отношення к этой э, э, красоті і попуганне насиль'я. І тому я піду з цього шоу. Кошельочок. А чи це кошелечок? Э, мабуть, мій. Мабуть, мій. мій. Кошельочок. Зараз секундочку. А я передумав, я залишаюсь з вами мої любі телеглядачі. Dakar힌, зонтик!» Пойдешь к нему так. Дай ты мені закуритий. Він поворачивается, а ты ту за його. І пап так. Э, куди ты пішов? «Ей!» От симуляр, да! І зонтик скраб! На кого ще надеєшся? Ходят ни пройду гада! Во всем забудь, а во всем забудь ты навсегда. Оператор, эй, соки лбой, бескрылый, на тебе вся одежда. Ой, что ты, любимый, молчебная витла. Будешь ею лоху друбы ты поговори, отвлекать от принцессы, понял? Эй, ну давай, живем не возвращайся, эй, И не верю я в твою судьбу. Алло, от ты, клятый принц. Алло. Что вы на меня? Ууу! Урдолаги, правые тигры изы, чтобы покатились я. Ай, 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 ай! Молодец, оправдал доверие. Вот тебе отравленный торт с отрывным механизмом. Так? Давай, берем! Я его завел! На очень малое время. Помогите! Блин! Субтитры не меня целовать треба, а ее принцессу целовать. На нём могут быть микробы, а вы прямо в сердце. О! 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 А! Мумба-руба-руба-папа-руба-руба-руба! А! А -а! а! а -а!